Чайник Витек 1113. Это вот как раз тот самый случай, когда можно сказать уникальное предложение на рынке. В чем уникальность этого чайника? Здесь два основных составляющих компонента, которые могут свидетельствовать о его уникальности. Первое — это стеклянная колба. И опять же обращаю внимание, что это не просто стеклянная колба, а немецкое стекло Schott Duran. Это мировой лидер в производстве стекла. Это стекло, которое абсолютно инертно, абсолютно безопасно по своим химическим составляющим для человека. Да, если в этот чайник налить вкусную колодезную воду, то она точно такой же вкусной и колодезной останется. По итогам 2010 по итогам 2011 года чайники Витек, самые популярные чайники России, в чайниках Витек марка номер 1. Кроме того, это чайник с электронным сенсорным управлением. Вот мы видим черная панель управления. Сенсорная панель сделана по проекционно-емкостной технологии. Точно такая же технология используется многими производителями, в том числе известными производителями, в том числе компания Apple по этой технологии в айфонах делает свои сенсорные экраны. Ну что, давайте включать его в сеть, этот чайник. Вот мы налили воды в чайник, и мы видим, что здесь возможны разные режимы работы чайника. Если мы хотим с вами выпить белого чая, а вода у нас проверена и нам не обязательно доводить ее до кипения, мы можем нажать кнопку, которая подписана «Белый чай», 60 градусов температура. Чайник сам нагреет воду до этой температуры и выключится. Если же мы не уверены, что сумеем вовремя подойти к чайнику, когда вода будет на температуру 60 градусов, мы можем еще нажать режим поддержания температуры. Чайник нагреет воду до температуры 60 градусов и будет, пока мы не придем, поддерживать эту воду температуры 60 градусов. Когда бы мы ни пришли, мы всегда можем спокойно налить себе, заварить белый чай и получить удовольствие от любимого напитка. Если это красный чай, то мы выберем температуру 70 градусов. Если зеленый, то 80 градусов. Если черный, то 90 градусов. Если же нам нужно прокипятить воду, то мы нажмем кнопку кипячения, и он у нас закипит. Прежде всего хочу обратить внимание на контроллер. Контроллер — это сердце чайника, это мозги чайника, это то, что делает чайник чайником. Контроллер — это то, что гарантирует его безопасную работу. Это автоотключение при кипячении, автоотключение без воды, если включили, ну и так далее. Это безопасность чайника. Вот Витек во всех чайниках использует английские контроллеры компании Strix и Lioter. В этом чайнике стоит контроллер Strix. Контроллер Strix — это 10 тысяч. Гарантия 10 тысяч снятия постановок на подставку и гарантия 3000 циклов закипания. Еще хочу обратить внимание вот на такую информацию. Здесь мы с вами видим привычные логотипы CE, это единый европейский стандарт, Ростест. RoHS — это совсем новый стандарт, принятый в Европе. Это стандарт, ограничивающий использование ядовитых веществ, таких как свинец, ртуть, шестивалентный бром и другие. К сожалению, у нас в стране эта сертификация пока добровольная, что дает наличие этого сертификата. Вот наличие этого сертификата гарантирует, что в этот прибор исключено попадание ядовитых веществ. Это гарантия безопасности. И вот еще один значок – стандарт GS. Немецкий стандарт GS, а сертификацию производила шведская компания Intertek. Вот стандарты GS – это тоже добровольная сертификация. Это по-другому еще в Европе его называют стандарт проверенной безопасности. Это то, что говорит опять же о безопасности техники. Нам очень хочется, чтобы люди, которые пользуются чайниками Витек, были уверены в своей безопасности.